Добрый день, дорогие друзья! С вами студия «Новое планетарное телевидение», Мария Карпинская и Александра Гусева. И мы сегодня у камина. Размышления у камина. Вот там сзади. Ой, где там сзади? Да. Горит камин. Кстати, он тут отображается вверх тормашками, вот здесь в зеркале. И вот рассуждаю у камина. Я там уже говорила, спрашивала у тебя, Саша, а ты готова была бы... Вот у нас была одна студия, вторая, ты жила в этой студии, там приходило много людей, они приходили. Они, конечно, попадали под мое влияние все, они говорили моими мыслями, это же понятно. На самом деле, сами-то они пошли потом в другую сторону все. А ты хотела бы повторить это все? Да, хотела бы. А каким образом? Ну, я не знаю, каким образом, но хотелось бы повторить. Естественно, чтобы это была свободная студия, где ты была бы хозяйкой. Ну, как обычно, как да? обычно, да. Да, вернуться к этому раю. Чтобы было достаточно возможностей для творчества. А сейчас здесь достаточно возможностей для творчества, жизни, для всего? В таком камерном плане, да, конечно же. По-моему, полно. Очень много, да. Да. Но ты мне скажи, вот жизнь сейчас, когда нет людей, и жизнь тогда, когда очень много людей приходят, надо всех угощать, надо всем все накрывать столы, разговаривать, они все ищут внимание, снимать, монтировать. Ну, как ты к этому относишься? То есть очень хорошо. Очень хорошо. Да, потому что жизнь тогда наполнена смыслом. Ты не делаешь, не живешь для себя, ты живешь все равно для других. Да, Саша, я воспитана вообще жить только для других. Это, знаешь, это совсем другой запал, это совсем другой драйв жизни. Совершенно другой. Что значит драйв? Ну, я не понимаю, совершенно... что это за слово такое. Саша, ты уже не употребляешь такого? Ну, хорошо, это я скажу. Саша, только, да, вот попробуй искренне сказать на самом деле. Без игры, без театра. Это, ну, на самом деле, это смысл. Когда ты что-то не сделаешь для себя, то ты возьмешь и сделаешь для другого. А для себя лень порой, да? Да, для себя лень, и для себя вот не имеет на самом деле смысла. А смысл какой? А как же все люди живут, 99,9%? Они живут только для себя. Кстати, они выбрали все путь собственного эго и путь идти только для себя. Жить для себя. Посмотри соседей всех, посмотри кругом. Кого не пускают к себе в дом? Они живут только вот этим маленьким своим, что там у них есть, да, они там... семейством или там чем-то. Они могут жить друг для друга, но в плане именно вот родовой вот этой вот маленькой Ты думаешь, семьи. они живут друг для друга? Нет, наверное, для себя, да. Конечно, так. А что там они так собачатся? Чего ну матерятся? да. Где это друг для друга? Они готовы для перерезать себя. друг друга. Ну да, для своего удовольствия какого-то. Какого удовольствия? Живут для своего удовольствия. И думаешь, выпить, они получают это закусить. Удовольствие? Как Нет, ты думаешь? друг друга мешают получать удовольствие. Какое удовольствие? Люди готовы друг другу перерезать глотку, поэтому они такие злые. Ты опять вот как-то штампами отвечаешь, а ты можешь думать, Саша? Извини, что я спрашиваю это. Без штампов, без повтора. Понимаешь, все люди говорят... Да, знаешь, почему мне скучно? Все люди говорят абсолютно одинаково. То есть вот какое-то явление произошло, и все вот одно и то же повторяют, прям как попки-дураки. Не могу я это слушать. Мне хочется, чтобы человек, говоря о чем-то, говорил из себя только свое персональное чистое мнение. Не вот это слово драйв. Это же ты где-то уже там взяла и присобачила. А ты можешь вот по-честному так сказать? Вот сейчас, смотри, как бы два пути. Один путь, это вот студия была, нужно было жить только для людей. Ночью ли они пришли, утром ли они пришли. Ты помнишь, как ты злилась, открывая дверь, потому что они кричали: «Где Маша?» Помнишь это? Ну да, помню. Помнишь. Вот сейчас никто эту дверь не откроет. Там замки, тут замки. Никто не войдет. Для творчества, пожалуйста, все вроде бы есть. Твори, разрисовывай, пиши, читай книжки, делай, что хочешь. Казалось бы, удивительно прекрасное состояние жизни. Не надо ни с кем делиться. Не надо смотреть чужую тарелку, что это Маша взяла, мне меньше положила, а кому-то там больше. Все как бы классно.
И теперь я взываю прямо искренне. Как ты считаешь, глядя туда, вот все-таки какая жизнь, что это была там за жизнь в студии? Как ты считаешь, что это за жизнь была? Это было коллективно. Это была коллективная жизнь, это была жизнь, это была, наверное, мечта какая-то. Твоя мечта была на самом деле. Моя мечта. Твоя мечта для других, и ты позвала просто нас всех в свою мечту. Вот и все. Свой мир, который мы сами бы не создали на самом деле. Вот. Это такой мир, в котором мы могли быть кем-то тем, кем мы ни в коем разе никогда не были бы просто вот в обычной жизни. Мы бы так не думали, мы бы так не делали, мы бы не совершали чего-то. То есть получается, что люди, когда попадали в это вот инобытие, так назовем, студия, которая совершенно иное измерение. Мир вообще. Иной мир, иное измерение души. Попадая туда, ведь на самом деле люди начинали выстраиваться под этот мир. И они, то, как они себя вели, это соответственно, мне казалось, какие люди-то. Ну да. Да, прекрасные. А потом, когда ты студия знаешь, распалась, быть прекрасным человеком. Вот когда ты рядом находишься и думаешь, оказывается, я могу умно говорить, оказывается, я могу красиво что-то делать. Ты знаешь, как это здорово? Не знаю. Потому что это быть немножко лучше, чем ты есть на самом деле, и быть совершенно... То есть люди, попадая в студию, чувствовали себя лучше, чем они есть на самом деле, да? То есть я же не спрашивала, я могу чем только они про занимались. себя сказать, на самом деле, вот. И возможность сделать что-то большее и послужить чему-то большему, чем ты можешь служить на самом деле. По-моему, это вообще прекрасно. По-моему, прекрасно. Или ты еще не знаешь? Не, я знаю, это прекрасно. Но я говорю по-моему, потому что я говорю за себя. Я же не могу сказать за других людей, которые были в студии. Как они там относились к ней, что они думали. Ну как, они все-таки, наверное, по большей части были потребителями все равно. Ну, потребители со слезами на глазах, со слезами счастья на глазах. Я же снимала лично вот это вот, когда люди шли, смотрели на созданный тобой мир, вот этот прекрасный, они плакали, сколько слез я видела, слез восхищения на глазах многих людей. Я лично видела их. То есть, вот ты знаешь, для меня, да, я же это мое мнение опять. Оно же не твое и не чье-то. Нет. Я думаю, вот я впервые, да не впервые, я экспериментировала всю жизнь в Сибири, там создавала такой рай. Да. И он через какое-то время он исчезал по причине того, что, исчезал. Притом... И там я уезжала, да. И вот неужели люди не вспоминают этот потерянный рай? Они же уходят и забывают. То есть, и я не сразу поняла, что это просто все равно не их жизнь. Я просто им давала свою жизнь. Но это не их жизнь. Мне кажется, вот я могу только о себе сказать, что я вспоминаю студию, и я вспоминаю ее больше с болью, чем с радостью. С болью, потому что ее просто нет. Потому что ее нет. Это знаешь, когда ты вспоминаешь дорогого и близкого человека, которого ты безумно любил, который был для тебя как чудо, как смысл жизни, как свет в окне, и вдруг ты понимаешь, что он умер. Вот как ты будешь... Саша, вот смотри, чем отличалась студия от каких-то других, общественных мест? Чем она отличалась? Как общественные места, они не домашние. А твоя студия была домом, притом домом не только для физики, и для физики тоже. Она была домом, выстроена очень удобно для всех людей. Она была домом для души, когда человек приходил и мог встретиться с тобой просто так. Саш, я же, между прочим, ни на кого не давила. Нет. И люди приходили и как будто чувствовали себя дома, да? Почему дома? Потому что любой человек, помнишь, этот мой сын говорил, что ты делаешь? Превратила студию в домашнюю тапочку. Да. Ты же сделай так, почему у тебя столы такие удобные для людей? Ты сделай для них низкий стол, чтобы он сел, так наклониться ему пришлось, чтобы он Сделай неудобство. Что ты сделала все так удобно для людей? Что ты для них создавала такой вот уют, такое все? Я не могла иначе просто.
Я просто не могла иначе. И сейчас, когда все это вот кончилось, все-таки по-честному. Ты знаешь, ты создала сказку, и те, кто хотя бы немножко соприкоснулись с твоей сказкой и поучаствовали в ней, я думаю, они запомнили это на всю жизнь. Не думаю. Я не думаю так. Нет? Я думаю, что они забыли. И как можно быстрее забыли. Вспомни про Никаса, который смотрел, что он говорил. Это же студия он говорил. Это я говорил, я такой не мог говорить. Про поражение, потому что это им... Это, наверное, ты говоришь про тех, мне кажется, которым это внутри не близко. Вот нутро не такое. У всех не такое. Не знаю, я вспоминаю, мне аж щемит. Это тебе, но ты осталась здесь, ты же осталась. Извини, но другие-то просто слиняли, и все, и забыли. Ну да. Значит, кстати, когда мы разговариваем порой с людьми, которые приходили в студию, которые там жили тоже, ни один не начинает разговор, а помнишь там в студии? Бывало же такое, что вместе там куда-то съездили, да, отдохнуть, и говорит, а помнишь, как было там, как мы с тобой рыбу ловили там, или еще что-то там, босиком бегали. Никто не вспоминал это о студии, никто. Как будто ее никогда не было. Вообще, да. Вот это ощущение, вот есть... что они хотят даже стереть это все из памяти. Потерянный рай. Это потерянный рай. А я внутри, знаешь, я внутри плачу, очень горько, потому что это очень большая потеря. Вот этот потерянный рай. Это смысл был. Людям не нужен был, потому что они привыкли жить только для себя, со своим эго. У них определенные пласты жизни. Очень мало людей, которые там общаются со мной и как бы вспоминают это и говорят, да, это было здорово. Потому что на самом деле внутри каждого человека, ну я просто другая, иная, я просто иная. А внутри каждого человека, я потом узнала, сидит только одно. Каждый хочет тратить все, что у него есть, на себя, себе, к себе, к себе. Никто не хочет сделать от себя. Никто. Я просто была этим исключением, это иной, так называемый. Ты подавала пример. Какой пример, Саша? О чем? Какой пример? Ты вот как-то выражаешься какими-то словами дурацкими. Что за пример? Не знаю, не пример. Для меня лично это было вообще... Они то, что они видели вот это все. Они понимали, они приходили, да, у них все получалось, они чувствовали себя лучше. Но они потом подумали, что это они такие, и уходили с этим. Наверное. Я не думаю. Я думаю, что они просто понимали, что их природа другая, и они понимали, что им это чуждо. Вот и все. Людям не нужен рай, им нужен ад. Они привыкли жить в аду, и они любят свой ад. Они любят уничтожать друг друга, рвать друг друга на части, ненавидеть. Вот что они любят. Люди не любят, как у меня это территория мира и согласия, вот это любовь, это все. Они это не любят. Они могут об этом говорить сколько угодно, но это все вранье. Это я так считаю. Ну что, разве не так? Да любого человека, честно, так посади сейчас, тряхани его и скажи, как ты считаешь, как ты хочешь жить, как ты хочешь жить, не навязывая. Ведь получается, что мой этот рай, это диктатура. Диктат такой только на тонком плане диктат. Вот. То есть я как бы невольно, они приходили, но не окунались в эту среду, а это был диктат мой. Диктат моей очень сильной мысли. Они на эту мысль садились, начинали говорить высокими словами, потом уходили домой и думали, ПРСТ, а что это такое? Что это было, да? Да, что это было и зачем оно мне надо? Людям это не надо. Им нужно жить в аду. Им нравится ад. Им нравится одноразовая жизнь. Им нравится заведенный порядок, в котором ничего не меняется. Тысячелетиями, годами. Все оцифровано. Все вот как надо. Понимаешь? А то, во что они окунались, появляясь там в моей студии, они все можно. Полная свобода. Помнишь, этот говорил? Я только одно понял, что с Марией Авдеевной я понял, что все можно. А им нельзя так. Они так не хотят, чтобы было все можно. Потому что
одному человеку, если ему все можно, а он высоконравственный, так у него вон выползает все это можно только для людей. А если это эгоист, и все можно, у него выползают все его, извиняюсь, как это называется, змеи, все его драконы, и начинается ужасная вещь, Саша. Так что, ну, это мое мнение. Вот. А ты немножко, когда говоришь, все время употребляешь какие-то слова, ну, стандартные, да? Ну да. Ну да. А сама-то? Ну, для меня эта студия была душой, на самом деле. Как бы вот обнаженной душой, я могу так сказать. Эта студия для меня была сказкой. И когда я отсматривала материалы, вот чем дальше, тем как-то вот как верится и не верится. Я же сама снимала, сама монтировала. Ну а разве вот эти плакаты, разве ты не видишь, что они уже как будто из другой жизни? Да, я вижу. Они как будто не существуют. Раньше они как бы переливались в эту жизнь. Вот они выплескивались. Ну, потому что я была хозяйкой хотя бы какого-то там. А сейчас ты смотришь, и ты чувствуешь, что это как за стеклом, как за таким стеклом. Этого нет здесь. Нет, этого здесь нет. Мир очень сильно изменился. Ну, я думаю, что он таким и был. Да. Просто я привносила в свой мир, мне было позволено привносить свой мир в мир людей. Какое-то время Бог позволял это делать. А потом все. А потом он просто сказал: все, уходи. И я ушла. Как ушла я прочь с ледяной горы, воду в ступе толочь. Вот и толкем воду. Потому что от того, что я привносила свое инобытие, свое вот это состояние, и в книгах, да вот что не возьми, это не давало людям никакого, как это сказать, это зачеркивало их эгоистичную жизнь, Да. которой они привыкли жить. Это зачеркивало их жизнь, они были не настоящими. Они все равно, им хотелось быть лучше, и они играли эту роль таких вот хороших, да? А на самом деле их сущность совсем другая. И вот, подводя итоги всему этому у камина, как говорят, размышления у камина. Ну, печалюсь ли я? Не знаю. Нет, я не печалюсь. Я просто, ну как, вот я врач, я поставила диагноз, я посмотрела на людей, я поняла, что они такое собой являются. Я поняла, что все люди устроены одинаково. Они все живут от силы маленькой ячейкой, муж, жена, дети. И они все живут только для своих детей, только для своей ячейки. А так, чтобы жить для всего человечества, это нигде в голове не укладывается. Это в Индии только принято, там немножко из-за того, что другое устройство, что нет чужих детей. А у нас вообще строго все я своему ребенку дам все, а другим ничего. Да, другим ничего. И это считается правильным, и это считается нормой для себя, себе, под себя. Наступит когда-то время, может быть, не в этой жизни, может быть, через 1000 лет, когда через 1000 лет, если кто-то где-то, какие-то души возродятся и будут жить, они могут вспомнить об этом потерянном рае. А так, путь до этого невероятно далек. Саша, ты куда-то там делась у нас? Исчезла. Исчезла. Ну, а вот это я подрезюмировала. А ты что скажешь? Пару слов для протокола. А студия? Нет, вообще вот уже в целом об этом явлении. Об этом явлении. Инобытия. Оно вообще соединяло. Это, я бы сказала, что это перекресток миров. Это точка, в котором могли разные миры встретиться. Разные и люди. Разные это уже люди, сложно. разные... Это миров, там каких миров? Да, разные... У них миры у всех одинаковые. Разные люди могли встретиться, те, которые никогда бы не встретились в этой жизни, потому что просто... Ну и разошлись. Но увидеть и что узнать, соприкоснуться с другим человеком, с другим, опять же, миром, да. Ну, это чудо. Это каждая встреча, особенно когда ты примеряла, и за одним столом сидели, совершенно те, которые могли бы разорвать друг друга на клочки за пределами, они даже как-то испытывали чувство любви друг к другу даже. Ну, а теперь уже... А теперь это чудо исчезло. Это как бы перекресток миров. Исчез.
Да, жаль. И теперь мы живем. Вот большая часть человечества живет в антимире, а мы живем в своем маленьком раю. Мире, да, раю Раю, красивом, да. где очень много что можно сделать, где Да. фантазия также бесконечно развивается. Ну почему? Мы же не будем жить только для себя. Здесь есть там киска, здесь есть природа, Да. здесь есть этот дом, который нужно украшать. Ну да, здесь Многое есть это поменялось, пространство. да, многое поменялось. Ну что вот мы можем сделать? Ничего. Сам Бог это сделал так, чтобы убрал меня из вот этого быть такой хозяйкой студии, давать всем приют, питание там и так далее. Ну просто убрал ее, что ли. Ну, Да, вот. и успокоение на душе, ведь приходили изливаться. Уходили освобожденные, успокоенные, умиротворенные, с надеждой Ну, в будущее. Ты давала вторую жизнь. ну ладно, в общем. Саш, ты уже теперь говоришь слишком высоко, а я говорю реально. Поменялись местами, слышь? Это хорошо. Ладно, все, с вами была Мария Карпинская, Александра Гусева. До свидания. До свидания. У камина.